Всем привет, друзья, с вами я, Смайл01К, и сегодня мы поиграем в игрушку под названием Метель. Начинаем на новую игру. Так, выберем Алана. Ну, первый персонаж. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Ну, короче, поставите на паузу, я не хочу слушать. Поскорее. Не хотелось такого. Так, все, реклама была. Так, вот мы начинаем. Так, это можно заперт. Нужно выбираться отсюда. Так, ребята, я уже чуть посмотрел этот. Ну, ладно, пофиг, я ничего. Мы ничего, короче, не слышали. Сейчас, подождите. Так. О, часть кирки. Ладно, ребята, я знаю пароль, ну, вот это. Так, я вот здесь север, поэтому у нас пароль 1, 4, 1, 4, 5, 0. Ой, я забыл. Ладно. О, молоток. Что с этим молотком можно сделать? Можно нажать на... Так. Можешь пробить, а? Ребят. Черт! Ёп. Что это за шум? Так. Это я заберу. Может, где-то пригодится. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, ничего не забыл. Вроде ничего. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Угу, это самое главное. Все, он их пришел. Так. А? Так, погоди-ка. Ну что за фигня? Нет, я не могу так быстро слиться. Что-то здесь не Что так. тебе не так? Фух, я думал уже мне. Пипец. Так. Точно, закрыть нельзя. Так, куда мы этот ключ можем ставить? Может, по полке? Тут обычные коробки, наверное, вот от этого. О, реал. Так, копилка по металлу и изолента. Так. Че? Так, это можно... О, ура, ура. Так, все, сейчас будем вводить пароль. 1, 1, 4, 5, 0. О! Открываем дверь, наверное. Ну, лифт, это, ну, я смотрел, конечно, прохождение, но еще, это очень давно было. Так. Но лифт пока что не трогать, потому что это в конце вроде. В шкафчиках ничего нету. Так. Что у нас есть еще? Ёпта. Нет! Так, ничего не... Все закрыто. Нет, нет, нет. Закрываем. Выключаем. Ну, вроде все, да? Хоть бы не спалился. Пожалуйста.
Кстати, я ему специально надел маску Дед Мороза в начале. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, я все же поставил. Фух. Видимо, показалось. О, боже. А, точно, я забыл. Куда нужна эта пилка по металлу? Кислота. Колбасу мне нужно что-то найти. О, отвертка, вау. Так, дверь. 1,5. У меня есть такое предположение, что вот эту вот эту цепочку можно болторезом. Ряу. Бомик. Гвоздодер. Так, что? Так, это нельзя. Это не... Так, ничего нельзя. Стоп. Что это? Рукоятка. Может сюда? Может еще. Сюда может? О, прикол. Чё? Ребята, я сейчас случайно у меня кликнулось сюда. Я хотел... Ну, короче, я хотел... Как сказать вам... Ну, короче, я нечаянно, не знаю. Часть кирки. Все, ура, ура, у нас кирка. Так, ну вроде все. Куда этот гаечный ключ нужен? Ну, гайка. О. Так, вот если я сломаю сейчас эти кирпичи, наверное, кое-кой, то он прибежит. Так что, ну, лучше нам найти что-нибудь здесь еще. Нету здесь ничего. Ну что будет? Какого черта? Быстрей, быстрей. Так, смотрим, смотрим. Ну, вроде все. Ящик закрыт, все закрыто. Мне жопа. Карта. Карту! Я забыл карту! Все, минус 1 хп, походу. Или сколько у меня там хп? Все, мне жопа, все. А? Я карту, у меня календарь. Я забыл календарь. Что-то здесь не Да не так, все. Вырубай меня. Кто трогал календарь? Да у меня он календарь. Ну мне жопа. Так все, реклама прошла, эта дурацкая. Все, язык календарь, я дебила, кусок. Отмычка. Так. Точно. Врубаем. Дверь открыть. Что это? О май гад. Дверной засов. Так, он там вроде приносил ящик, я только что вспомнил. Да, вот он. О, рычаг. Стоп! Походу...
Походу мы сейчас, походу... Нет питания. Все, да, наверное, вот так. Нет, нет. Кто это там шумит? Быстрее, давай. Лифтик, лифтик, дорогой, давай. Похоже, мы... Давай, быстрее. Он скоро сейчас придет. Давай, давай, быстрее. Согласен с персонажем. Ну, все. А, точно, я про засов забыл. Живо открывай дверь. Да не хочу какому-то манипулу открывать дверь. Блин, думаю, вот это лифт такой маленький. Это, кажется, он такой. Все, поехали. Уезжаем. Ага! Он ворвался. Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Да сам проклинай себя, мне не надо. Сам ты маньяк. Так. Как тебе пройти? Ребята, а я вот что думаю, там кто-то есть. Если нам сохранить отмычку и пройти вот сюда, не сбегать, а вот с этой негрихой пройти. Здесь, по идее, будет открыто, и мы сразу вот так выберемся. Ну, за нее, может, мы будем играть. Мы вот так выйдем отсюда, приходим сюда, и мы сбегаем. Как вам идея? Ну, короче, ладно, скоро я тоже окажусь на этом месте. Перепрохождение. Let's go. Так, ребята, я уже спускаюсь. Ну, короче, я перепрошел и до сих пор не понял, зачем нужна пилка по металлу. Так, стоп, где? А. Вот, смотрите. Вот у меня осталась отмычка. Вот здесь она, кто-то плачет. Я прошел. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Ночи. Я Так, начала ребят, все, собираться. начинаем. Так, мы... А, да, вот, видите, там эта деревянная какая-то хрень. Мы оттуда были... Ну, короче, за Алана играли. Так, ломик забираем сразу же, который я увидел сначала. Как? О, ящик. Сейчас закрываем. А, ну. Нужно поскорее найти выход. Да окей. А, ну, тут клетку опять нельзя закрыть. А. Включаем свет. Замочек. Что делать? Проклятие. А что за черт? И как отключить? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Я кушаю. Я кушаю. Не, пожалуйста. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Да нафиг, я подожду. А? Так, погоди-ка. Нет. Ну не могу. Здесь кто-то был? Нет, никто не был.
Вали отсюда, шкедик. Ну, вроде все на месте. 803! 803! Фу, я под конец заметил пароль. Это, наверное, от шкафчика. Открываем. Восемь, 0, 3. Открыл. Ручка. Включаем. Скрываем сразу же. Ну все, вот. Так. Капкан. В холодосе пусто. Фрэнк. Мы теперь знаем, как зовут маньяка. Его имя Фрэнк. В шкафу. Может, я ломиком что-то попробовать здесь отколупать. Ладно. Ну куда мне его пихать? В микроволновку, что ли? Реально. Так я вот знаю, что вот когда она запищит, ну когда все это, она полю... Ждем. Нет. Вот я так и знал. Что за черт? Возвращаемся. Хоть бы ты ничего не заметил. Пожалуйста. Вон та дверь, которую мы открыли тогда. Сбежать легко и просто. Но главное туда как-то... Ну вот. Или нет, стоп. Там нужны это болты. А? Пожалуйста. Погоди-ка. Пожалуйста, хоть бы я ничего не оставил открытым. Здесь кто-то был? Нет, никого не было. Вали отсюда. Ну, вроде все на месте. Куда ты уходишь? Он опять ящик взял. Куда? О. Так, он переходит туда. Так, мы можем теперь зайти в ту комнату. Тут сейф. От масла. Костры тут всякие. Ничего вроде полезного я не вижу. Часы какие-то только. Оставлю открытый. Так и... Он дверь закрыт. Рычаг. Так, шкафы. Ключ. Что это за ключ? Так, что это? Не хватает предохранителя. Мы вообще можем избежать к маньяку. В смысле заперто? Я открыл ее. Ну все понятно. Что здесь? Ржавый вентиль. Походу, нам нужно масло как-то перетащить. Что здесь? О, что-то здесь торчит. Ножницы. Куда их можно связать? Ну, здесь рычаг. Стоп, эта дверь... она была закрыта, да. Так. Вот веревка. Ура.
Мне не нравится это. Я уверен, что там что-то какая-то хрень упадет. Вот давайте проверим. Нет. Что за черт? Вот он эти двери оставил открытыми. Я не виноват. Если он зачтет меня за ошибку, ну вот это, то я не знаю. Потому что они были открыты. Ну, я не помню, ну, я забыл, но вроде они были открытыми. Ну, когда он из этой комнаты своей выходил, где 803 написано, пароль шкафчика, который я открыл. А? Нет! Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Никого не было, братан. Ну, вроде все. Ой, я уже думал, он за мной пошел. Опять туда идет. Что за тупо? Плоскогубцы. Сюда нельзя их применить. Сюда тоже нельзя. А сюда можно? Не, тоже не дотянусь. Так. Вот про болты. А. Так. О, предохранитель. Так вот мы, получается, открыли. Ну, получается, у нас здесь электричество. И мы испугался. Теперь у нас... Чего, мать его? Я просто на рандомное ведро нажал, думал, ё-моё. И, оказывается, подобрать было можно. Так, здесь у нас горячий пар. Что мы можем набрать из... Ну, понял. Из ведра. Наверное, масло нужно. Ну, потому что, смотрите, наверное, вот эта хрень отключает пар. Ну да. Вон, видите, там бочонок какой-то с маслом или что это? Нам нужна вода. Где ее мне достать? Вот сюда, да. Вот сюда не пройти, потому что это хрень. Так, ладно. Стоп, у меня идея. А если набрать в раковину? Ну, чем воду, допустим. Ведро с водой реал. Чего? Просто что тут за эти замки? Ребят, я реал не знаю, я как-то угадываю эту фигню. Так, теперь мы должны налить типа сюда, что ли? Ну, нелогично, конечно. Пустая масленка. Так, по идее, мы сейчас должны выловить маньяка. Ну, чтобы он, типа... Ну и как это можно сделать? Ну, окей, наступим в капкан. И туда. Пожалуйста. Ну, вроде не все на месте, все нормально. Так, решетка на месте, все на месте. Иди проверяй. Ждем. Какого? Так, погоди-ка. Стоп! Какого фига ты сюда идешь, если там был? Здесь кто-то был? Нет, никого там не было. Ну, вроде все на месте. Уходи, уходи, уходи.
Ах ты тварь. Ну сюда нафиг ты уходишь. Иди посри там, не знаю. Мне нечего делать. Опять нужно в капкан наступать. Нога! Нога! Чё? Чё? Попалась! Дед Мороз! А как? Стоп! В смысле я проиграл? Какого? Как он меня заметил? Во-первых. Во-вторых, я даже не палился. Чё за фигня? А почему? Ну ладно, думаю, пора заканчивать на этом. В следующий раз я точно пройду эту хрень. Вот за эту девку. Ну на этом всем пока и желаю всем здоровья, счастья и огромного пердежа.